Студия «Ардис» представляет. Виктор Астафьев. Рассказы. Читает Михаил Багдасаров. Васюткино озеро. Это озеро не отыщешь на карте. Небольшое оно. Небольшое, зато памятное для Васютки. Еще бы. Мала ли честь для 13-летнего мальчишки? Озеро, названное его именем. Пускай оно и невелико, не то что, скажем, Байкал, но Васютка сам нашел его и людям показал. Да-да, не удивляйтесь и не думайте, что все озера уже известны и что у каждого есть свое название. Много еще, очень много в нашей стране безымянных озер и речек, потому что велика наша Родина, и сколько по ней ни броди, все будешь находить что-нибудь новое, интересное. Рыбаки из бригады Григория Афанасьевича Шадрина, Васюткиного отца, совсем приуныли. Частые осенние дожди вспучили реку, вода в ней поднялась, и рыба стала плохо ловиться, ушла на глубину. Холодная изморозь и темные волны на реке нагоняли тоску. Не хотелось даже выходить на улицу, не то что выплывать на реку. Заспались рыбаки, рассолодели от безделья, даже шутить перестали. Но вот подул с юга теплый ветер и точно разгладил лица людей. Заскользили по реке лодки с упругими парусами, ниже и ниже по Енисею спускалась бригада, но уловы по-прежнему были малы. «Нету нам нынче фарту», — ворчал Васюткин дедушка Афанасий, — «оскудел батюшка Енисей. Раньше жили, как Бог прикажет, и рыба тучами ходила, а теперь пароходы да моторки всю живность распугали. Придет время ерши да пескари, и те переведутся, а об омуле, стерляди и осетре только в книжках будут читать». Спорить с дедушкой дело бесполезное, потому что никто с ним не связывался. Далеко ушли рыбаки в низовье Енисея и, наконец, остановились. Лодки вытащили на берег, багаж унесли в избушку, построенную несколько лет назад ученой экспедицией. Григорий Афанасьевич в высоких резиновых сапогах с отвернутыми голенищами и в сером дождевике ходил по берегу и отдавал распоряжения. Васютка всегда немного робел перед большим неразговорчивым отцом, хотя тот никогда его не обижал. «Шабаш, ребята!» — сказал Григорий Афанасьевич. Sample complete. Ready to continue?